Всем доброго утра, всем здравствуйте. Видите, какая у нас сегодня погода? Не знаю, хорошо ли видно на камеру, но так снег летит такой крупный, прям буранит. И без конца передают, что закрыты трассы. Темиртау точно закрыта, да, трасса? Да. И еще какую-то там приходило сообщение, что закрыто. А мы выдвигаемся в город, хотим съездить в Таир. Мне там надо кое-что для маникюра посмотреть. Ну и вообще полазим. Поснимаем вам Таир. Другого же дня нету, надо было именно в такую погоду выдвигаться. Ну, движение есть, машины ездят, так что, думаю, ничего страшного. По городу это не страшно. На трассе вот, наверное, жуть. Вот такая дорога. Вот там впереди, видите, как все метет? Белым все. Белым-бело. Переметы по дорогам есть, но на камеру почему-то их не очень видно. Пока я включила камеру, и переметы кончились. Сейчас мы выйдем уже на ту центральную дорогу. Посмотрим. Но все равно движение есть, все ездят, и автобусы. Не сильная такая пурга, но первый раз за зиму. Сейчас Марти, наверное, даст нам угля. Знаю, что обещала снимать каждый день, но, блин, каждый день, ну, вообще никак не получается. То одно, то другое не получается. Так что извиняйте, кому я обещала. Ну, по возможности снимаю. Вот мы выезжаем на эту дорогу. Там тоже, видите, все беленько впереди. А вот так в городе. Дороги почище. Здесь, наверное, чистят, что ли, их, или почему? Или они накатанные здесь такие? Наверное, да, машины раскатали. Здесь все чистенько. На улице тепло, 0 градусов. Мокрый-мокрый снег такой. Как раз хорошо лепить снеговиков из такого снега. Не знаю, надолго нам эта метель пришла. Уже же со вчерашнего дня, по-моему, да, она? Нет, Со вчерашнего дня уже вот пурга такая у нас. Раньше, помню, по 5-6 дней дули. Мы так радовались, в школу не надо было ходить. Если буран для нас был праздник. Так раньше бураны заносили по крышу. Мы не могли двери в совхозе откопать, чтобы выйти в школу. Ну, в школу, на работу, в сарай управляться. Все заметало в сарае, все по трубы. Ну, по крышу прям. А сейчас, видите, буран есть, а снега нету. В этом году вообще очень мало снега. Может быть, у нас в погребе воды не будет. Смотрим. Автобусы все. Рейс эти. Хотела сказать рейсовые, как они называются. Ну, короче, автобус. Подъедем, вон уже видать торговый дом Таир. Вот он, громада.
следующий Таир. Но сегодня точно у нас на зиму похож погода. На этой стороне рынок. Здесь одни светофоры. 2 шага проедем, светофор. 2 шага проедем, светофор. Сейчас будем искать стоянку. Ой, как я давно в Таире не был. Ну, я тоже давненько была. По осени, наверное, я была. Я прям забыл это время, даже не могу сказать год или Ну два. вот, видишь, как я тебе экскурсию сейчас сделаю по Таиру. Там нравится мне, там красиво. И мне кажется, там есть все, что душе угодно. На обочине сколько снега, прям колея. Блин, сейчас еще и суббота, воскресенье, то что я... А, сегодня воскресенье же, точно, я тоже забыла. Ну вот там, за зданием, вон там всегда есть место. Давай оттуда заедем. Всегда проблема, где припарковаться, особенно в выходные дни. Да, вот сюда надо было куда-то. Что, разворачиваться сейчас будешь? А я, честно говоря, и забыла, что сегодня воскресенье. Специально показываю всю окружность вам, округу, чтобы кто давно уехал, мог полюбоваться нашим городом. Как и все города, он, конечно, расстраивается и хорошеет. Вот Сулпак и Таир. Все, сейчас найдем место и пойдем вовнутрь. Я уже в торговом доме. Здесь везде, блин, играет музыка. Буду искать. Вот я пошел по своим делам, а я по своим. Конечно же, покажу вам вот шампанчик. Я все время его снимаю. Такой с подсветочкой, симпатичненький. Это очень большой торговый дом, как бы мне не потеряться, как обычно. Продукты. Будем искать, кто ищет, тот всегда найдет. Кажется, я нашла один бутичок. Сейчас пойдем посмотрим.
Для детей здесь какой паровозик. И ко дню влюбленных, смотрите, как красиво украшено все сердцами, да? Офигеть. Очень красиво. Здесь, блин, играет музыка, я выключаюсь. А вот здесь мебельный салон такой крутой, да? Ну, что вы думаете, я пока не могу найти, что мне надо. Нашла один бутик, но там нет того, что мне нужно. Здесь уже пошел Сулпак. Смотрите, девочки, вот нашла такой отдельчик. Здесь есть все, что хотите. Очень вежливый продавец, все советует, все рассказывает. Смотрите, я взяла визитки. Есть они в Инстаграме тоже. Ну, короче, как и все везде. Все есть и для оборудования, и для... Ну, короче, все, что вашей душе угодно. Вот такой пакетик я прикупила. Ну, дома покажу. Все, спасибо вам большое. До свидания. Придем обязательно. Ну все, свои дела я все сделала. Можно искать теперь Батоя идти. Он пошел себе костюм спортивный покупать. Не знаю, купил, нет. Какой домино отстроили, да? Это же ужас. Можно полдня ходить. Все есть, и продукты, и одежда. Ну, как во всех больших магазинах, торговых домах, или как их назвать. Здесь опять музыка, выключаюсь. Видите, как здесь красиво шумит. Шумит фонтанчик. Батоя. Жарко, я так запарилась. Тут все раздеты и ходят. Почти раздеты. Почти все раздеты ходят. А я как капуста. Ну все, такая довольная, все купила, что хотела. Сейчас еще, может быть, поскочим в ежик за мясом. И все. И домой. Да, правда, потом что искала или нет. Вот это Крещатинский смотрел, не мог себе найти. Ну, решили поехать сюда. Вернее, он решил поехать, а я прицепилась. Ну, как я могла упустить такой шанс? Вот то едет в город, а я отстану. Я сразу прицепилась к нему. Приятная такая атмосфера здесь. Вода журчит, как будто я дома возле своих аквариумов стою. Такое же это журчание. Вот видели, какая у нас сегодня погода, да? Просто жесть, просто жесть. Не знаю, на сколько дней это все зарядилось.
Скорее бы кончилось. Мы привыкли уже к тихой и спокойной зимушке зиме, а тут бах тебе. Тарарах. Мы уже пришли на рынок. Вот такой бутик с мужской одеждой неплохой. Кстати, здесь у них Турция. И что еще у вас? Спортивный кроссовок. Нет, производство Турции. Что еще? Пекин. А, Турция и Пекин, да. Ну, ничего, так модельки мне понравились. Есть выбор. Можно торговаться. Продавец легко идет на контакт. Сразу с легкостью делает скидки. Молодец. Приятно работать с такими людьми. Сейчас вот выберем кое-что и поедем сразу домой. Нет, действительно, вот эти спортивные штаны прям видно хорошего качества. Видите, у них какие здесь манжетики. И вот неплохие штаны. Такие летние прям. А вот такие вот сколько стоят? Такие 10 тысяч. Пекин, поло. Угу. Прям очень мне понравились. Хороший, хороший. Ну, есть и подешевле, есть, конечно, и вообще хорошие. Всякие. В Таире мы ничего не нашли, что ему нужно было. Пришли сюда. Почему, допустим? Что, нравится тебе? Нет, прям ништяк. Просто вот это вот. Нет, чисто подбор, братан. Вот смотри, братан, приятно смотреть. Ну, мне тоже, честно говоря, нравится. Вверх просто курточка, есть курточка, короткая куртка тоже есть, брат. Или жилеточку какую-нибудь потом прикупишь, Да, такую. да. Чик. Что жилетка? Жилетки есть у вас? Жилетка, а вот жилетка чисто. Завоз новый нету. Толком, что вот это. Мне нам по распродаже что-нибудь дайте, чтобы мы в пятнашку уложились. Мы приоденемся и сразу уже пойдем. Сейчас подожди. Едет, а вверх курточка здесь, братан, спортивная. Что, большая она тебе, да? Или тебе не нравится? Такие модели, пожалуйста. Так. Ладно, штаны по... Вот такой вариант. Давай, братан, ради интереса посмотри. Нормально? Что вы хотите, куртку предложить? За сколько окончательно? 13? Больше жена на связи. Да, это вариант интереса. 13? Да, да, 13. 13 мы все, и мы уходим, мы больше даже никуда не пойдем. 13. Пойдет? Да. А куртка такая в какую цену? 25 стоит. Красиво. Пойдет? Угу. Да, пойдет. Только потом кроссовки, а то я смотрю, зашел в Таир. Я один в угол. Почему еще я? Блин, Мы зашли с Батоем в Таир, он говорит, походу мы только я и вы в Уго ходим, в прошлый век. Я говорю, ну мне пофиг, я сама-то с прошлого века. Смеялись с ним. в деревне. Он говорит, ну я тоже всем сказал, что мы с деревни. Вот этот, короче, костюм 13. Ну, он не костюм, он, получается, подобрали. Кофту и штаны. Ну качество нормальное. Турецкий будет. Да, мне еще равно гулять некуда, я на работе. В общем, вот, берем мы этот костюм, нам сделали хорошую скидку. И сразу сейчас на машину и поедем домой. Вот еще зашли в обувной. Посмотрим обувь.
Всякие кроссовочки. Хороший, два цвета есть. Вот такие. И женские сапоги. Ну, в общем, все дела. Я вообще вкус помню. Я что за разные вообще? А цена какая-то узнал? Цена 11. 11? Да. Ну, у нас вообще кроссовка от 6 начинается. Это просто как по вкусу есть. Что они большие? Меньше размер есть, Мы наверное. тебе найдем, брат. Да и просто так скажу. А там и цена меньше, да, будет? Хорошо, посмотри. Ну, у нас брат. просто десяточка осталась. 7 тысяч. Такой. Такие. Блин, 7 Почему тысяч. такой термин? Термин можно. Только 7 тысяч. А, у тебя 7 тысяч осталось? 7 тысяч, брат. Зачем вот такой подушь берете там? Резин. Нет, А здесь пена, они мороз не пропускают. Полулитяный, они вот. Да уже скоро лето. Покажи вот эти. Угу. Вот эти 11, да? Ну, скидку хорошую будет. Вот сверху что там? Один. Адидас тоже сейчас покажу. Вот такой как бы. Вот чем мне нравится рынок, что здесь всегда можно договориться с продавцом. Брат, который не рейса, можно сюда поставить, потом я сам поставлю Вот эта форма вроде. Ну как сейчас? Ой, это летний? здесь. Вот на этом мере, так не поймешь, когда она была трэш, потом уже. Зачем тебе зимний? Уже весна на дворе. А зимний дать смеху? Вечная проблема, блин. Что у тебя там за проблемы? Я не могу кроссовки брать. Ну почему? Все, вас там будет. Не, будет пробовать. Хороший кроссовки. Что стоит? Один сначала мы подберем тебе кроссовка, потом договоримся, потому что цена может вообще не сравняться. Блин. Что-то не то. Не, он тебе, конечно, лучше. На ноги смотрится. Он тебе лучше. Брат, сейчас это каждый кроссовки одеваешь, да, сразу уги не одевай. Подойди вот сюда, посмотрим еще. Друг. Что за ботинка вот это? Ну, Интересно. просто чуть-чуть дорогой, они модель хороший, но Интересно. это сейчас модный. Чуть-чуть дорогой. На, Чуть-чуть скидки не будет? это просто дорогие. Ну, они, знаешь, по европейка, теперь посмотри сама со стороны, как будет смотреться. Да нет, это как ореховский будет. Да, вариант. Но мне не нравится, кроссовки лучше. Пусть это чуть-чуть дорогой здесь стоят, ты возьми подешевле Меньше кроссовки. размер есть? Да, есть, ну, Можно меньше размер? конечно. А тогда они прям... Ну сколько они стоят, ты узнал? Сейчас это Может они 30? Нет, 30 не будет. 30 у нас зимний нет. Ну, Откуда 7. вы берете? 7 где-то? А, ну это наша цена. Это офтовый даже покажу. Вот. А вы вот смотри, брат. А еще под джинсы один? Да, под джинсы, под это, как джоггер, под эти тоже хорошо подойдет. Под джинсы А под трико нет, да? тоже подойдет. Вот специальная модель такой. Под все одеваешься. А вот это, вы не торопитесь, да, вот смотри, хорошо внимательно смотри, здесь какой есть, брат, еще. Вот такие как будет стиль, вот такой. Ты что-то начал с кроссовок, уже переходишь чуть ли не на сапоги. Да. Такие как бы. Вот который на полу самый нормальный ботой, вон те. Чем они тебе не нравятся? Адидас, да? Да. Цена хорошая. Вот это вот ботинки. Они ботинки, но они под чуть спорт. Не Или знаю, нет? вот эта модель уже второй год, самый ходовой модель. Зимний, осенний, ну все идет хорошо. Ну это как каждый свой. Такую еще модельку нашли. Да, это тоже симпатично смотрится. И как раз очень весна. Вот наши знаменитые уги. Мне так понравилось, говорит, Ира, только мы с вами в угах, больше никого нету.
Ну что поделаешь, сегодня зима, Буран. Знаете почем? Ви смотри, друг, я тебе что скажу, так ты быстро отбежь, снимаешь, ты не поймешь тебе, что надо. Надо один, хорошо смотри, как он. Второй есть? Да. Ну вот это тоже прям мне очень нравится. Куда еще лучше? Скромненько, все уютненько. Вот это, да? Да? Тебе не нравится или очень нравится? Ему очень нравится. Хорошо. Пойдет. Сейчас. Сейчас, минуточку. Все, остановились вот на этой модельке. Ну, в принципе, Боком постойте, чтобы тоже насмотрелся. очень, очень даже ничего. Как фирма называется? Асикс. Шигийский Асикс. Ну, отдел тоже хороший. Что мне нравится, здесь везде вежливые продавцы. Они вообще идут на контакт очень легко. Все, давай, Бато, делай расчет, поехали. Ты теперь, короче, полностью красавчик. Все, покупки сделаны, бежим домой, до машины. Правда, нам далековато. Не, нормально. Считай, ты хотел один костюм только взять, а взял и то, и другое. Хорошо, что я тебе сказала, пошли на рынок. Я Сереже тоже говорю, что иди на рынок, к ним идешь. Да. Тут видишь, как они хорошо уступают. Вот такая у нас Караганда сегодня. Мы стоим на светофоре. Ветер. Снег перестал. Снега нет, просто ветер. Идем довольные, счастливые. Я все купила, что хотела. Батой вообще купил все. Даже чего не хотел, и то взял. Чего не планировал. В общем, идем довольные и счастливые. Ну, сейчас еще заскочим в ежик, да, Батой? Чтобы уже все мои дела были сделаны. То маме мясо там срочно надо, она конину не хочет. А мясо кончилось. Так что вот, все, бежим сейчас еще в ежик и домой. Вот мы уже и дома. Я, как всегда, лохматая. Когда постригусь, блин, не знаю. Покажу, что купила. Татьяна купила на работу вот такую шапочку ходить. Сейчас померяет. Ну и себе целый пакетик всяких. Ну, в общем, здесь все для маникюра. Это потом я, наверное, отдельно сделаю обзорчик, кому интересно будет, посмотрите. Отдельно, в общем, потом все покажу, потому что там долго объяснять. Блин, капец, по шапке у меня вообще. Мэгги. Вот такая прогулочка у нас получилась. Думали быстро. Время уже 15:38. Мы не топили печку, потому что сегодня по плану идет у него впайка там змеевика, еще чего-то. В общем, не топили печку. Все дома злые, потому что мы так долго. В общем, буду закругляться. Всем пока-пока. До завтра. В следующем видео покажу вам обзорчик вот этого своего материальчика. Пока-пока. Пишите комментарии. Забыла сказать. Ставьте лайки, пишите комментарии. До завтра.